Исходя из того, что я видел на президентских выборах и на предыдущих парламентских выборах, можно сказать, то, что появление мажоритарных кандидатов, мажоритарных округов, может свестись к тому, что будет проходить фактически две, две ваши компании. Первая компания это, как, будет работать на бренд политической силы, вот, а вторая, вторая будет компании более мелкие, это будут непосредственно, непосредственно мелкие региональные. В зависимости от, от этого региона, области, от политической силы, некоторые будут сливаться в одну. То есть, например, э, если можно сказать, так это будет ну, про фонд говоря да, на Западной Украине, то есть в, в, в Черносах люди будут выезжать на рейтинги фронт, Змин, если на Западной Украине, если, если на Точной Украине, то фонд Змин может будет, будет выезжать на рейтинге этих людей, то есть в, в этом смысле. Что, что даст, а, а, какие, как, какие, плюсы а, такой системы, то что как бы парламент может стать ближе к избирателям, с одной стороны, минус в том, что парламент может быть первым, а, работать в, в очном режиме, Б, что он может быть менее стабилен. То есть если, если сейчас более-менее стабильно есть фракция, которая представляет партию, которая шла по списку, ну, хотя это тоже спорно по поводу ее стабильности, то теперь у нас есть человек, который представляет, который будет только сам на себя, и который имеет, собственно партийный билет, крышу и все, он будет только сам на себя. Он имеет, он имеет минимум ответственности перед э, э, партийной структурой и имеет максимально теоретически имеет максимальную ответственность перед своими людьми. Но опять-таки нет нету механизма отзыва. Точнее, механизм есть, но он не проработан, не детализирован отзывы этого депутата. То есть, грубо говоря, для того, чтобы отозвать депутата, нужно провести референдум. Механизм референдума такой, что нужно, чтобы депутаты дали добро на этот референдум. А кто, кто будет задавать своих? Вот. Еще, если исходить из того, что, так, если говорить о моей так, специализации технологии, то можно сказать, то, что наши... Как так высококалиберные политехнологии, они начинают перенимать э, российский опыт и немного его э, переделывать под нашу украинский. Дело в том, что если россияне еще где-то в 2001 году, в 2000 году начали организовывать так называемые интернет-бригады, -бригады, когда есть, создается большое количество пользователей в соцсетях или, ну, или ЖЖ, и там они продвигают ту или иную... Э, то или иную идею, то или иную позицию, то таким образом уже где-то начиная с 2006 -го, 2007 -го года, когда, на, когда уже были более широко порталы открылись, та же украинская правда, униан, да. то <coughs>, а, можно видеть, что пытаются сделать аналогичное. То есть, опять-таки, а, визуально можно увидеть главного, можно увидеть передатчика, можно увидеть а, тут а, массу людей, которые, а, они, которые просто поддерживают почему это сделать? для, для того, чтобы как бы, сделать видимость, то, что интернет это свободная, немоделируемая зона. А, но на самом деле интернет можно очень, очень прекрасно контролировать. В 2000 год Дума России приняла решение об установке специальных аппаратов, которые контролируют перемещение, перемещение пользователя по сети. Таким образом, можно сделать аналогичное в Украине, также используя не маленьких провайдеров, а большие магистральные, которые просто фиксируют перемещение из точки А в точку Б. Аналогично э, уже есть в Крыму, когда контролируются административными методами э, администрация порталов и, и модерация порталов. То есть, грубо говоря, они как бы и независимы, но с другой стороны, э, если сама сфера независимая, то ее можно э, контролировать и э, регулировать в том, в том или ином смысле, используя... Не прямые или прямые контакты. Прямой это когда есть администратор, который закручивает гайки или блокирует те или иных аккаунты. Они а прямые, когда делается видимость общения, видимость противостояния, видимость общения, ну видимость э, мейнстрима. Таким образом, можно сказать, что мы потихоньку выходим на ту эволюцию, которая есть, есть в мире, и нужно будет, вот компания 2012 года покажет, насколько наши политехнологи смогли догадаться использовать непрямые и при этом бороться с, с такими же умными людьми, крупнокалиберными, которые все-таки смогли научиться пользоваться такими методами.